Сегодня татки. Сейчас будем насыпать муку. Муку сначала насыпаем. Ну вот кусок. Ну да. Хорошо нас Очень хорошо перемешать надо. Да. Давай. Давай води. И очень хорошо ее перемешивай. Хорошо надо перемешать. Ну перемешивай. Мама, иди это вот. Одну ложечку масла Домой. добавляем. Давай, мама, возьмет тебе. Держи надо. Замела миской. Давай, разливай по мисочкам. Аккуратненько. Вот это чатитель. Еще раз что? Даем чатитель. Красители добавляем? Да. Ну давай, какой цвет будешь добавлять? Какой? Зеленый? Закрыла ручек. Давай, мешай. Теперь мешай. Мама, она такая боится. Яркая? Да. Мы тогда вот краски. Сейчас будем рисовать. Найти вот это, вот это, вот это. А чем мы будем рисовать? Нам надо сделать. Вот это одеть и синячок одеть. И слюнявчик, и фартук одеть. Да. Сначала бозу. Сначала. Так. И бабочку. Бабочка. Ты кого рисуешь? Тигра. Кого? Тигра. Тигра. Как он выглядит? Посмотрим.